Вот все же привыкли к красивым картинкам из веломастерских, что там все прям идеально, идеально чистый пол, нет мусора, красивые велосипеды, нержавые цепи. А по факту, в реальности, во время сезона царит такой полнейший бардак, полнейший ад. Так что это все надо разгребать. Когда этим заниматься неизвестно, надо еще велики делать. А их как бы на неделю вперед. И.